Добрый вечер. Вы смотрите программу «Якутия в деталях» в студии Ирина Ефимова. 2024 год прошел под эгидой особой заботы о детях и семье со стороны правительства нашей страны и республики. Более того, все мы, как минимум, чуточку стали больше внимания уделять своим родным и близким, а многие стали задумываться, как помочь тем, кто больше всего в этом нуждается. Реализация указа федерального и регионального правительства, а также практически вся событийная повестка Года семьи и Года детства легла на Министерство труда и социального развития Якутии. Состоялось огромное количество мероприятий и встреч, приняты важные решения, реализованы нужные проекты, направленные на помощь семьям и детям. И сегодня у меня в гостях министр труда и социального развития Республики Саха-Якутия Елена Волкова, с которой мы поговорим о самых важных свершениях прошлого года и обсудим, какие изменения ждут якутян в 2025. Добрый вечер, Елена Александровна. Добрый вечер, Ирина. Ну, как я в начале программы сказала, 2024 год был годом семьи в России объявлен, годом детства в Якутии. Но вот основные итоги прошлого года, да, что бы вы хотели отметить? Действительно, год прошел очень важный, очень насыщенный и был объявлен в целом по стране годом семьи нашим президентом с самой главной целью – это популяризация семейных ценностей. Это повышение статуса института семьи, роли семьи. И все усилия и органов власти, это большая межведомственная работа, и органов местного самоуправления, общественности, конечно же, были направлены именно на эти цели. Повысить семейные ценности, укрепить наши традиции, обратить внимание на многопоколенные семьи, многодетные семьи. И я очень надеюсь, что в сердце каждого из нас в той или иной мере в течение года те мероприятия, которые проводились, они, конечно же, откликнулись. И, наверное, каждый из нас еще больше задумался о ценности и роли и значении своей семьи. Ведь действительно для каждого из нас это самая главная ценность. И я хочу отметить, что для Министерства труда, как для органа исполнительной власти именно в сфере социальной защиты, конечно, были важны те шаги, которые были сделаны по поручению главы государства, по поручению главы республики. И хотела бы отметить, наверное, самый значимый указ в череде принятых решений, именно указ о поддержке многодетных семей. Эти решения были приняты Владимиром Владимировичем Путиным, Айсеном Сергеевичем, нашим главой республики, и они были направлены как на повышение системы поддержки многодетной семьи, это финансовая поддержка и в сфере помощи семье по оплате за жилищно-коммунальные услуги, это и поддержка детей из многодетных семей при проезде, это бесплатное питание и много других мер. Но главное здесь, конечно, это не сколько финансовая помощь, но сколько повышение самого статуса многодетной семьи. Потому что на сегодня очень важная и, наверное, самая главная задача, конечно, чтобы в наших семьях рождались дети, чтобы население в нашей стране было больше и, соответственно, была бы сильнее наша страна. Ну и с этой точки зрения цели года, как вы считаете, достигнуты? У нас же нормально по демографии все в республике? Мы благодаря тем мерам, которые сегодня принимаются, в том числе поддержки и нашего главы республики, принимаются дополнительные меры, и они, конечно, способствуют, мы считаем, тому, что республика продолжает сохранять лидирующие позиции в рейтинге регионов, потому что на сегодня, конечно, тенденция сокращения численности населения и рождения, она общая для страны. Общемировая даже, общемировая, и она объективно обусловленная, соответственно, демографическими ямами, но вместе с тем, благодаря вот этим принимаемым мерам, удается сохранять высокие позиции в рейтинге регионов. Ну и, конечно, я хочу отметить, что все те решения, которые были приняты, все те новые традиции, их достаточно много и с точки зрения событийных мероприятий, и направленные именно на укрепление семейных ценностей, они, конечно, будут продолжены и в последующие годы. Все, что нас ожидает в 2025 году, такого крупного, заложено, все в послании главы было.
Государственное собрание Илтумен, да, в декабре. В том числе Александр Сергеевич, значит, сказал об изменениях в предоставлении республиканского материнского капитала «Семья», что обрадовало многодетные семьи, может, не только многодетные семьи. Вот расскажите. Об этом. Действительно, буквально в преддверии Нового года в послании глава озвучила еще одно решение, которое направлено на поддержку семей при рождении детей. И это, на наш взгляд, очень такое последовательное, системное решение, которое не просто расширяет меры поддержки, но и, как сказал глава, восстанавливает определенную справедливость. Теперь республиканский материнский капитал, который ранее предоставлялся единовременно при рождении третьего ребенка, будет предоставляться уже и при рождении каждого последующего. То есть это и четвертый, пятый, и последующие дети. Шестой, седьмой, восьмой, девятый, да, десятый. совершенно верно. И материнский капитал, он индексируется. Нужно отметить, что в год семьи его размер увеличен был в 2 раза, до 300 тысяч рублей. Сегодня это уже более 312 тысяч рублей. Поэтому сейчас мы готовим необходимые нормативно-правовые акты, которые должны быть рассмотрены, соответственно, в первом квартале, и уже приступим непосредственно к его реализации. Вот мне кажется, что еще один из итогов этого года, то, что многодетная семья, это уже как будто нормально стало. То есть если раньше казалось, что многодетная семья это вот что-то такое особенное, теперь вот после года семьи уже в информационном фоне многодетная семья воспринимается как Совершенно верно. пример нормальной семьи. И глава государства об этом и говорит как раз. То есть многодетная семья должна стать нормой для нашего общества. Вот еще одна выплата, которую продлили, «Дети столетия», которая была учреждена главой республики Александром Николаевым к столетию республики. Ее продлили сначала на 1 год, потом еще на 1 год, сейчас опять продлили. Да, до 27-го года включительно. А вот на что чаще всего ее тратят и сколько примерно детей столетия у нас родилось? Ну вот, значит, у нас эта мера уже с 22 года, с юбилейного года для республики. И тратят, конечно, у нас достаточно широкий спектр направлений по расходованию средств. Можно в том числе использовать эти деньги даже на это и лечение, это и отдых для семьи. Можно деньги положить на расчетный счет и, соответственно, значит, таким образом использовать. Но, конечно же, и это характерно для всех капиталов, и материнского капитала, и федеральный материнский капитал. Конечно же, семьи наши используют в основном на улучшение жилищных условий. И целевой капитал также используется. Просто добавляют к материнскому Да, совершенно верно. капиталу и другим выплатам. Это комплекс материнских капиталов, начиная с федеральных, региональных, и вот целевой капитал очень дополняет эту систему мер. Соответственно, семьи предпочитают направлять на улучшение жилищных условий. У нас с 2022 года более 36 тысяч семей уже эти меры поддержки получили. То есть 36 тысяч детей у нас с того момента родилось. А вот единое пособие, там есть изменения? Кто на него? Вы знаете, вообще по мерам социальной поддержки в отношении семей с детьми ежегодно меняется. Это, во-первых, либо дополняются как на федеральном уровне, так и на региональном уровне. Либо расширяются. Расширяются. И, конечно же, идет постоянное совершенствование самих механизмов. Во-первых, все меры должны быть удобными. Мы все время говорим про подходы и про проактивное назначение и вообще удобство при их получении вот этой помощи. С 2025 года, ну, во-первых, сами пособия, которые направлены на поддержку семей с низкими доходами, значит, они увеличиваются. Это единое пособие. Напомню, что оно реализуется через социальный фонд, но также на условиях финансирования за счет федерального бюджета и республиканского бюджета. Также принят ряд дополнительных мер, направленных на улучшение, значит, способа предоставления. Ну, как пример, будет автоматическое назначение теперь уже единого пособия. В случае, если семья является получателем единого пособия на старших детей, то при рождении
последующего ребенка, да, такое назначение будет произведено автоматически. То есть даже ходить никуда не нужно? Да, то есть это, конечно, делается для того, чтобы обеспечить более комфортное получение такой меры поддержки. Также в своем послании Илдархан озвучил про открытие семейных многофункциональных центров в районах и городах Якутии. На сегодняшний день их уже 4. Вот расскажите, как себя зарекомендовал этот проект и вообще где ждать следующие семейные МФЦ? Действительно, мы активно участвуем в федеральных пилотных проектах и в данном случае выиграли грант Фонда поддержки детей в трудной жизненной ситуации. И, конечно, благодаря поддержке главы нам удалось организовать 4 семейных многофункциональных центра. Это в Чурапчинском районе, в Намском районе, в городе Якутске. И вот перед Новым годом мы буквально последние дни открыли в Усть-Алданском районе такой же семейный многофункциональный центр. В ближайшее время мы планируем в первом полугодии, это Мирнинский район, уже работа подготовительная вся проводится, проведена, и глава в послании поставил задачу открыть в целом по 26 год еще 10 таких центров. Самая главная задача таких центров – это комплексное решение жизненных ситуаций различных для семей республики. Можно обратиться в такой центр, и там организован на базе, значит, одного центра по принципу одного окна, значит, организована вот такая вот помощь с участием не только социальной защиты, но и наших коллег, социальных партнеров. То есть семья с детьми обращается в семейный многофункциональный центр по различным вопросам. И это могут быть вопросы не только непосредственно касаемо управления социальной защиты. Это могут быть различные жизненные ситуации, трудные жизненные ситуации. И мы постараемся путем взаимодействия с нашими коллегами решить вопросы семьи. Вот нужно сказать, что за этот год, буквально мы уже год реализуем эту технологию, более чем 3500 семей уже получили поддержку, и около 80% из них нашли определенный выход и либо ответ на свой вопрос. Ну, 25-й год у нас объявлен президентом страны годом защитника Отечества, главой республики годом защитника Родины. Опять у нас такое созвучие. В мае мы отмечаем все большой юбилей, 80-летие со Дня Победы в Великой Отечественной войне. Вот участники и инвалиды Великой Отечественной войны, вдовы и так далее получат федеральные выплаты 80 тысяч рублей и республиканская выплата по решению главы нашей республики С. Сергеевича Николаева. Участники Великой Отечественной войны получат, он озвучил, по 2 миллиона рублей. Да. Совершенно верно. И как раз в эти дни по поручению Александра Сергеевича министерством нашим осуществлены вот эти выплаты в размере 2 миллионов рублей для каждого участника Великой Отечественной войны. То есть они уже получили? Они уже получили, да. То есть вот только глава сказала? Да, безусловно. Ну и следующий шаг, также по поручению главы, наши все ветераны и дети войны также получат единовременные выплаты в соответствии с указом главы в течение февраля этого года. Там тоже увеличены суммы, да? Там тоже суммы увеличены, и, соответственно, у нас сегодня такая категория, это наши представители старшего поколения, дети войны, также получат единовременные выплаты. Это у нас вдовы, жители богатого Ленинграда, получается, ветераны тыла. Значит, ветераны тыла, вдовы, это узники концлагерей и дети войны. У нас есть звонок. Алло, здравствуйте, вы в эфире. Здравствуйте, это звоню ветеран труда, город Якутск. У меня вопрос, у меня супруг и сестра, еще несколько моих родственников являются детьми войны. И вот они хотят узнать какие-нибудь памятные знаки и еще какие-то эти подарки или что-то, что для них будет. Вот это они хотят узнать. Спасибо.
Безусловно, как я уже сказала, по категории наших представителей детей войны, это и вот единовременные выплаты, соответственно, это, конечно же, и юбилейные знаки. Вот про знаки как да. раз спрашиваю. Юбилейные знаки на сегодня также изготавливаются и будут этими знаками, конечно же, эти знаки будут вручены всем нашим ветеранам по решению республики и детям войны. И на сегодня также проводится подготовительная работа, и мы изготовим на сегодня юбилейные памятные подарки для всех наших ветеранов. Подарки то Конечно, получат. безусловно. До 9 мая все эти памятные сувенирные подарки, связанные именно с 80-летием, с этой большой датой, конечно же, будут вручены на торжественных мероприятиях нашей республики, во всех районах республики. Но у нас сегодня есть и новые защитники Родины, да, ну, сегодняшние защитники Родины. То есть я не могу не спросить про помощь участникам специальной военной операции. Какие важные решения в этой области были реализованы в 2024 году и что планируется в 2025? Ну, во-первых, конечно же, мы продолжаем работу по организации выплат единовременных для участников специальной военной операции, связанной с различными жизненными ситуациями. Мы постарались еще более, так скажем, усилить работу в части своевременности таких выплат. И одним из решений была организация удаленного рабочего места в одном из крупных госпиталей в Ростове. Соответственно, это решение дало нам возможность в кратчайшие сроки, буквально в течение 3 дней, обеспечивать выплаты по ранению. И для этого работает целая команда специалистов из учреждения социальной защиты. По графику, соответственно, первая задача – это получить все необходимые документы на местах. Мы, если про процессы, то коллеги подгружают оперативно все данные, все сведения, документы в нашу единую цифровую программу. И буквально на 2-й день, получив здесь уже в республике необходимые, значит, заявления, которые обеспечивает наш специалист непосредственно на месте, мы уже назначаем такие меры поддержки. Вряд ли в каком-то регионе еще это делается так быстро. Ну, в принципе, да. Наверное, можно сейчас сказать о том, что мы, наверное, единственный регион, который применяет именно такой подход к организации работы. Ну и, конечно, нужно отметить, что с 2022 года во всех реабилитационных центрах республики оказываются специальные программы для участников специальной военной операции, для родителей и для семей с детьми, которые попали в трудную жизненную ситуацию. У нас довольно с 22 года уже, значит, прошли либо сами ребята, либо родственники, порядка 1500 человек получили такую поддержку именно на базе реабилитационных центров. И, это вот социальная реабилитация? Да, это социальная реабилитация. А в чем она заключается вообще? Это работа с психологами? Это работа психолога, это работа специалистов по социальной работе, это работа по профессиональному ориентированию дальнейшему. Да? То есть это и, конечно, социально-культурная реабилитация, это методы адаптивной физической культуры и спорта. То есть это достаточно такой широкий комплекс мер, направленный, да, на поддержку конкретного человека. И эта работа, она, конечно, будет продолжаться. И что немаловажно, здесь мы также сразу же консультируем по возможным, значит, мерам поддержки в части трудоустройства, либо если человек желает найти себя в каком-то новом деле, мы предлагаем социальный контракт. Да. И вот за этот период уже более чем 500 семей, либо это сами непосредственно участники специальной военной операции, которые вернулись, либо их семьи, такую возможность получили именно на базе социальных контрактов.
Также буквально на днях мы видели, вы поздравляли со столетним юбилеем Нину Павловну Донец из поселка Нижний Бестях Галасского района. Вот сколько у нас всего в Якутии столетних долгожителей, и они ведь теперь 1 000 000 рублей получают. Совершенно верно. Сегодня у нас долгожителей, которые перешагнули столетний рубеж, 18 человек. И одним из последних таких главных решений, конечно, было решение главы об увеличении размера единовременной выплаты со 100 000 рублей до 1 000 000 рублей. Но это в 10 раз. Да, совершенно верно. И наши долгожители такие выплаты уже получили. Уже получили? Уже получили, начиная с конца прошлого года. И вот мы буквально недавно нашу прекрасную жительницу поздравили тоже со столетием. Второй раз спрашиваю про выплаты, а вы говорите, что уже получили. Но я могу предположить, что за долгожителями ухаживают, конечно, любящие дети и родственники, но есть, к сожалению, у нас и одинокие старики, заботу о которых вынуждено нести государство. В числе соцобъектов в последние годы в Якутии начали строить новые дома-интернаты для престарелых и инвалидов. Расскажите, в 2025 году ведь тоже будет какой-то дом, где? Совершенно верно. Это очень важное для нас направление, инфраструктурное развитие и модернизация той сети, которая сегодня имеется, да, в нашей системе. И благодаря поддержке на федеральном уровне и у нас в республике мы вступили в эту программу, и за последние годы буквально в рамках реализации национального проекта «Демография», региональный проект «Старшее поколение» уже введены 3 объекта. Это комфортные условия для проживания наших людей, которые требуют постоянного постороннего ухода. Более 2,5 миллиардов было направлено на эти цели. Это в Вилюйском, в Алекминском, ну и вы, наверное, слышали, в Намском районе тоже был введен очень современный дом-интернат. И, конечно же, работа эта продолжается. В этом году по плану мы должны ввести с Министерством строительства еще один такой объект в Мегино-Кангаласском районе. И нас очень радует тот факт, что Министерство труда Российской Федерации нас поддержало. И с этого года также начнется строительство еще одного объекта в городе Якутске на 200 мест. И плюс будут проведены капитальный ремонт в Нюрбинском доме-интернате. Я ошибаюсь или нет, что деревянных больше не осталось? Нет, вы не ошибаетесь. Как раз в конце 2023 года при введении Намского дома-интерната, сейчас, кстати, он у нас социально-геронтологический центр, потому что не просто это размещение и проживание, но и ряд других направлений, активное долголетие и так далее. Вот. И с введением этого объекта мы, наконец, ликвидировали вот эту проблему по наличию деревянного, ветхого фонда. Ну, я знаю, что этот дом-интернат в Нансах даже попал в шорт-лист архитектурной премии республиканской ЕГЭ за 2024 год. Понятно, что современные, отвечающие всем требованиям здания, это прекрасно, но встает вопрос кадров, кто в этих соцобъектах будет работать. Я имею в виду то, как вот не допустить повторения последнего печально известного случая в Якутске, в доме-интернате Якутска. Вот какие меры необходимо принять для того, чтобы такого не повторялось, для повышения качества работы, компетенции сотрудников, не знаю. Ну вот в отношении данного случая, о котором вы сейчас упомянули, безусловно, сегодня нельзя ограничиваться на тех мерах дисциплинарного характера, включая увольнение, дисциплинарные взыскания в отношении руководителей, сотрудников, которые крайне недобросовестно выполняли свои прямые трудовые обязанности. Конечно же, должен быть сегодня реализован дополнительный комплекс мер, направленный и на повышение компетенций профессиональных сотрудников в данном учреждении. Это и работа с профессиональным выгоранием. Это довольно такая системная работа. И мы на сегодня пришли к
к тому, что необходимо перестраивать еще и донастраивать систему общественного контроля. То есть общественный контроль тоже должен выйти на более, так скажем, высокий уровень. И, пользуясь эфиром, хочу отметить и, значит, сообщить, что мы всегда были открыты для инициатив, предложений нашей общественности. И всегда, ну, наверное, не побоюсь этого слова сказать, что мы всегда все конструктивные предложения берем в работу. И вот буквально Республиканский совет ветеранов вышел с предложением об организации выездных мероприятий, дома-интернаты. Я думаю, что вот это тоже способствует в том числе и поддержанию качественных подходов к поддержанию высокого уровня социального обслуживания в соответствии с утвержденными стандартами и нормативно-правовой базой. Ну а мы со своей стороны, конечно же, должны и далее проводим работу системную, как мы уже сказали, по все-таки развитию и укреплению материально-технической базы, потому что проблемы, хотя мы ликвидировали деревянный фонд, но тем не менее проблемы они остаются. Это вопросы скученности. То есть нам необходимо производить некое разобщение. Это вопросы несоответствия отдельных учреждений, их объектов требованиям надзорных органов. То есть это большой пласт работы, который мы системно проводим и будем продолжать. Вместе с тем нельзя не остановиться на том, что эта работа, она такая многоплановая. И кроме стационарного обслуживания должны развиваться альтернативные формы помощи для людей, которые требуют постоянного постороннего ухода. И на сегодня очень, значит, достаточно широкий спектр мы взяли в работу, начиная вот с приемных семей для пожилых и инвалидов. То есть можно сегодня организовывать семьи для того, чтобы человек остался в домашних условиях, несмотря на то, что ему нужна посторонняя поддержка. Да? Организовываются такие приемные семьи. Далее мы зашли в федеральный пилотный проект по внедрению системы долговременного ухода. Что это означает? Постепенно будут внедрены и по всей республике в том числе. Сейчас это пока 4 района, это институт профессиональных помощников по уходу. По-простому сказать, это сиделка. Это очень востребованная мера поддержки. И на сегодня 4 района республики зашли в этот пилотный проект. Больше 200 человек мы уже взяли на обслуживание. И порядка 150 новых рабочих мест уже создали для того, чтобы внедрить эту технологию. В рамках поддержки родственного ухода мы открыли технологию передышки. А что это такое? Это временное размещение человека, который требует ухода, для того, чтобы родственники могли использовать время для того, чтобы... Которые постоянно следят, чтобы они могли съездить в отпуск или что-то где-то... в конце концов, да, и решать какие-то тоже свои проблемы, свои семейные вопросы, которых достаточно много у всех. Вот эта технология передышки у нас с 2024 года заработала и очень востребована, как сегодня мы уже видим. Это такие направления, тоже поддержка родственного ухода, как пункты проката технических средств реабилитации. В 2024 году мы открыли такие пункты во всех районах республики. Теперь может не только человек с инвалидностью, но и человек без инвалидности обратиться и получить очень по низкой цене, соответственно, тарифу, то или иное средство. О колясках прежде всего, да, речь идет? Это коляски, это различные ходунки, это трости и так далее, и так далее. Мы в 26 районах республики открыли школы ухода. То есть, как правильно ухаживать, этому тоже нужно учиться. И очень много направлений, которые на сегодня направлены на развитие дневных отделений для пожилых людей.
Мы сейчас, ну, уже, наверное, третий год сотрудничаем, вот если по городу Якутску смотреть, с негосударственными поставщиками. Вот медицинская клиника «Аврора», они организовали на своей базе Центр активного долголетия и уже предоставили почти там 1500 человек прошли программу активного долголетия. Я вижу, что вам есть что сказать. Хочется до конца эфира еще успеть поговорить обязательно про премию главы Якутии «Человек труда». Ежегодно, начиная с года труда, да, у нас в год труда было это учреждено, и ежегодно вы чествуете 50 лучших тружеников. Когда начинается прием заявок? Мы уже начали. Мы уже начали прием заявок 9 января. То есть уже можно подавать. Система такая. Трудовой коллектив вносит свое предложение. Соответственно, эти предложения рассматривает отраслевое ведомство. Отраслевое ведомство вносит свои предложения уже на республиканскую комиссию. И правительственной комиссией принимается решение. Это замечательная премия. Она направлена на повышение статуса человека труда. У нас таких лауреатов уже 100 человек в республике. А кто-то смог вас удивить по-настоящему своей любовью к труду, своей необычной судьбой, необычная профессия? Мне кажется, или неправильно выделять кого-то? Мне кажется, все достойны. Все те, кто у нас стали лауреатами этой премии, все достойные, у всех уникальное отношение к труду, к своему и к своему месту работы. Это люди-наставники. Есть молодые люди, которые достигли очень высоких результатов своей работы. Каждая история по-своему уникальна. На мой взгляд, так. А вот почетный наставник, новый знак, на него кто может претендовать? И вообще, просто упомянули наставничество. А вот эта тема, она на сегодня пошла в развитие тех задач, которые ставил глава республики в год труда. И мы видим, что это такое последовательное развитие с тем, чтобы расширить систему мер поддержки именно по повышению статуса человека труда. Почетный наставник – это человек, который делится своим опытом, своими знаниями с нашей молодежью. В прошлом году принят закон соответствующий, это государственная награда. Принят нормативный акт в реализацию закона. И с этого года мы уже приступаем и к награждению данным высоким государственным знаком. Остается буквально пара минут. Хочу спросить про грант главы Якутии. В размере 10 миллионов рублей Горный район выиграл грант в области демографической и семейной политики. Стали лучшим, значит, муниципальным... Стали лучшим муниципальным образованием, реализующим значит, в сфере семейной демографической политики. Вот что это за грант, как он... Этот грант также впервые значит, был учрежден в год семьи. И, соответственно, в результате конкурсного отбора, в данном случае Горный район, стал лучшим по результатам проведенной работы. Порядком предусмотрен целый комплекс показателей, больше 20 показателей, которые характеризуют то, как район проводит семейную демографическую политику. Но это абсолютно такие все направления, касающиеся не только рождения детей и поддержки семей, это и поддержка многопоколенных семей, это и поддержка направления в сфере активного долголетия, это работа с детьми, оставшимися без попечения родителей, именно в целях развития института замещающих семей. То есть это такой очень многоплановый, значит, грант, который вбирает в себя вот такие направления, которые направлены на укрепление семейных ценностей. И вот Горный район уже получил эти средства. Мы 1 февраля планируем, значит, объявить уже о начале следующего конкурса, с тем, чтобы в марте месяце уже подвести итоги и на 2025 год. Но если я правильно поняла, то это грант не такой, что вот пишем заявку, что мы хотим сделать, и на это просим деньги, а мы что-то уже сделали лучше всех и получили деньги,
И направляем эти средства также на мероприятия по укреплению семейной и демографической политики. Вы совершенно правильно поняли. То есть это некий, во-первых, это подтверждение того Сделанной работы. И, соответственно, это возможность продолжать ее усиливать. Абсолютно верно. Благодарю вас за познавательную беседу. Желаю успехов в реализации намеченных планов и целей. На этом программа «Якутия в деталях» подошла к концу. Меня зовут Ирина Ефимова. Смотрите нас по будням в 19:15. Расскажем обо всем в деталях.